Екстрено сотні дронів розносять Росію колапс в аеродромах. Та чи дійсно Трамп зробить дуже погано Путіну про це та не тільки говоримо сьогодні з Романом Світаном. Пан Романа Радіо Світати. Дякую, що знайшли час. Бажаю всім здоров'я. і перед тим як почати. Ми традиційно тут звертаємося наші з вами аудиторії. Друзі, одразу ставте цьому відео лайк для підтримки аналітики Романа Світана. Також цікавить ваша думка щодо тих подій, які ми будемо проговорювати продовж стріму. Ваші думки, роздуми та емоції прямо зараз під цим А Пан Романе, починаємо ми з того, що напередодні на території тимчасової Росії було активно по дронах під Москво... під Москвою вночі. Лунало, вибухало і палало зараз. Покажемо відео, і також не лише в Московській області, а й на Ростовщині, теж території тимчасової Росії, туди завітали дрони. Пан Романе, що ви можете сказати про те, що відбувалося на Росії, про які наслідки можна вже говорити, та про які результати вам відомо. Ну, Москву даже большим количеством дронов не пробьешь, там ПВО довольно таки плотное. А вот уже если будет в десятках, в десятках хотя бы дроны, не в, сот, в сотнях, пока нам только мечтать можно, но если десятки дронов будут заходить на один объект, так он вот в Зеленограде, допустим то, естественно, будут проламываться объектовые ПВО в Подмосковье. Понятно, до Москвы не доберемся, только ракетами баллистическими в основном. А дронами в Подмосковье, в принципе, можно покошмарить российские военные объекты. Там достаточно большое количество площадок, на которых расположены российская технологическая военная сборка, так называемая, процентов 30 высокотехнологических производств как раз в Москве и Московской области расположено, потому правильное действие наших уже сил беспилотных систем, скорее всего, как по принятию решения большим количеством в одну точку, то есть в Подмосковье, начинают проламывать. Проламывают естественно, фронтальную ПВО, а дальше уже заходят и на объектовую, пытаются, по крайней мере, выполнить как-то задачу. Но еще раз повторюсь, конечно, туда надо либо большое количество беспилотников, это должны быть действительно сотни, тогда коэффициент пресечения московской ПВО можно превысить. Либо отстреливать по Москве баллистикой, по которой пока нет. Ну а беспилотники использовать по другим направлениям, допустим, по тем же нефтян, нефтянке российской, которая до сих пор, как священная корова, никто ее не трогает. Ну, или вот как было сделано правильно вчера и сегодня, в принципе, ночью также заходили. В основном по железным дорогам, по тяглым подстанциям, тех логистических цепочек, по которым идет сейчас переброска российской военной техники на театр военных действий в Украину. Ростов — это основная сейчас, основной военный хаб. Туда сходятся несколько железных дорог, оттуда уже с перегрузами. И по железке, кстати, в том числе, потому что они протянули железку уже по сухопутному коридору, чуть ли не в Крым. Значит, для нас очень важно остановить это движение, то есть ударами по станциям, по станциям, по электро по электрообеспечению, железной дороги, останавливать э, саму логистику. Другого варианта просто не существует на данный момент, иначе все это российское железо вместе с российским топливом, которое производится на НПЗ, а мы их не бьем, оно будет на линии фронта. И это придется встречать уже э, на нашим войскам э, ну не совсем в хорошем положении. але пане Романе, можем сказать точно, что атака украинских дронов призупинила работу Російських аеропортів на десятки годин пропоную зараз продивитися з вами відео. Придемо до обговорення. Тож, пане Романе, на вашу думку, як робота, як ускладнює роботу аеропортів, робота українських дронів на території тимчасової Росії, бо бачили активно і реакцію росіян. Тож, на вашу думку, наскільки дійсно це ускладнює Ну, Це, скоріше всього, такой супутствуючий бонус для України остановка Авіа Сообщення. Вона як посредством бьет, в тому числі і по военной, военной машине российской через экономику, это как минимум, хотя вряд ли это основная цель. Все-таки дроны, использовать дроны, допустим, для того, чтобы приостановить авиасообщение, ну нет смысла, их лучше использовать по военным объектам. А вот уже как сопутствующий механизм, это да, то есть здесь удар косвенный, по крайней мере, по российской военной экономике точно наносится, в том числе и этим. Ну а то раздражение, которое сейчас испытывают россияне, пытающиеся где-то отдохнуть, в основном это москвичи, тут даже не россияне, извините, не так, не так выразился. Москвичи, потому что в основном по ним это бьет, а их ненавидят чуть ли не вся Россия. Потому в этом, в этом смысле тут тоже есть определенный плюс. А они, так как столичные жители, Ані, звісно, девіть будуть уже на руководство всієї Росії, которая в столиці зараз на даний момент зосередочена. пан Романе до інших номин давайте перейдемо. напередодні. Мали ми масовано ракетну та дронову атаку по Україні в повітряних силах. Офіційно зазначили, що 423 дрони та 24 ракети атакували вночі Україну. Пан Романе, що ви можете сказати сказати про архітектуру цієї атаки, наскільки на вашу думку ефективно відпрацювала наша система ППО. бо что мы с вами постоянно говорим о том, что количество в грані она постоянно увеличивается. То тут ваша аналитика да вам слово. Ну, это прошлой ночью. Этой ночью была э, та, та, та же самая картина. Несколько, э, то есть несколько сотен дронов шло. А вот прошлой ночью есть уже подтверждение. По, по этой ночи будет в течение дня. Генштаб подтвердит. А прошлой ночью уже есть подтверждение по заходу. Ну, реально, россияне где-то до полутысячи авиационных э, целей будут запускать по нам. Это дроны, это часть ракет. Ракеты вчера были э, запущены такой комбинированной атакой, хотя небольшой, я бы так сказал, потому что большая часть ракет была уничтожена. Небольшая, но тем не менее комбинированная. Почему? Потому что практически используется весь спектр ракет. И калибры, выш... э, калибры э, были запущены Черноморским флотом российским, вышел без, без проблем в Черное море были сброшены из 95 х те же ХА-101, Искандеры заходили, кинжалы. То есть практически весь спектр российских ракет был использован. Ну, мы его, в этот раз мы их сбили практически все. Хотя с дронами тоже проблема. Почему? Потому что ну, сотни дронов, которые заходят, особенно так, как россияне сейчас начали их запускать большим количеством в одну точку, в, такие, в таком режиме, некоторого каравана, то есть в одну точку могут заходить с десяток дронов. Это про проблемно, пока, э, по -про пока проблемно, пока не будет выстроена плотная система, мы уже тоже неоднократно с вами говорили, плотная система фронтальной ПВО. Только она может остановить большое количество дронов. Потому что если они заходят на нашу территорию, расползаются по э, сейчас на данный момент около 500 тысяч квадратных километров, попробуйте вы их все перехватить. Если они идут большим количеством, то у нас столько ракет не будет. Потому оптимальный вариант — это тот, который сейчас уже запущен. Уплотнение фронтальной ПВО взялся за это Броуди, то есть создать стену хотя бы там до высот 4-5 километров, создать стену, непроходимую для российских дронов с двигателями внутреннего сгорания, которая идет до высот 4-5 километров. Все, что выше, конечно, вряд ли это армейское ПВО по силу, а вот хотя бы отсеять большую часть дронов, боев, ударных дронов обманок, это, конечно, в силах нашей фронталки. Ну а дальше со всеми скоростными высотными целями здесь уже будет заниматься внутри страны, будут заниматься зенитно-ракетные комплексы и истребители легкомоторной авиации, которая становится на крыло. Й от пан Романе, впродовження цієї теми інститут вивчення війни виходить з матеріалом про те, що вже за кілька місяців росіяни зможуть запускати за добу до 2000 БПЛА в день. Пане Романе, тут коротко вам слово, що це означає простими словами. Бо про кількість ми говоримо теж з вами постійно. То наскільки ми зможемо справлятися за такою кількістю різних БПЛА, це і грані, і шахеди і можливо щось інше. И е, наскільки це дійсно серйозна проблема може стати вже за кілька місяців? Ну, все-таки, війна – це математика, давайте так реально смотреть на вещи. З точки зрения теоретичної, да, можуть росіяни, производя кожен день там, по 200 дронів, за 10 днів накопить 2000, ну, столько целей у них не буде. Запускати гуськом караваном по одной и той же цели, вместо 10-100 дронов тоже смысла большого нет, по большому счету. Больша... будет выведены определенные механизмы уничтожения, те же мобильные группы, которые будут перехватывать всю эту вереницу. То есть из-за малого все-таки малой возможности по целеуказанию, потому что это слишком вот иметь сразу 200, 200, вернее, 2000 целей, но ну это, это вспотеют все спецслужбы российские для целеуказания, для подтверждения, маршрутизации, запуска, то есть э, все-таки на, на 2000 теоретически возможных дронов вряд ли россияне пойдут это на, на постоянной основе. Ну это слишком затратно, и КПД от такого рода действий абсолютно никаких нет, тем более сейчас даже по 300-400 дронов в сутки, но ну, они с напрягом их э, выполняют, сами пуски, саму маршрутизацию, сам сам под подготовительный цикл, так называемый, не то, что там произвели, ну, произвели 200 в сутки за два дня, вот вам уже 400, а это все потом надо поставить на крыло. Вот здесь сложности, малое количество пусковых установок, недостаточное количество пусковых установок, недостаточное количество экипажей, механизмов маршрутизации, целеуказания. Это остановит такой скачкообразное, допустим, лавинообразное увеличение количества самих дронов российско-китайских и таковых Я думаю на границе вот этих 300 400 дронов так оно и остановится но ну, иногда могут они там для информационного потока там добить до, до, до нескольких сотен дронов одномоментно но еще раз повторюсь КПД от большого количества уже в таком в таком случае когда они подходят под тысячу КпД падает использование самих дронов как таковых это все-таки деньги. То есть россияне могут пару раз попробовать там понты поколотить, как они любят это делать, на их сленге говорю, а реально вернуться обратно к тому количеству дронов, оптимально необходимому для давления на какие-то цели, разведанные цели. А это не может быть больше да, сотни-полторы сотни целей. Але пане Романе, тут є хороші новини про те, що міністр оборони Німеччини пісторіо запевнив, що Німеччина долучиться до термінових поставок п'яти систем ППО Петріот або боєприпасів для них, пане Романе. Якби ви прокоментували таку новину: п'ять систем Петріот, хороша цифра за за вашу інформацію, наскільки швидко ми зможемо їх отримати? Та з того, що ми можемо говорити публічно, як це може зміцнити нашу протиповітряну оборону? Ну, скорее всего, это те системы, которые предназначались для Швейцарии, они как-то будут перенаправлены в нашу сторону. Причем не 17 патриотов, о которых говорил в свое время, систем патриотов, о которых говорил Трамп. Это 17 пусковых установок. Скорее всего, для этих пяти систем, там по три пусковые установки в каждой, в, каждом, в каждой системе, плюс две запасных, вот вам 17. Потому с 17 уже цифра опустилась до 5, но это более-менее реальные цифры. Если бы настаивали американцы на 17 патриотах, ну, можно было бы посомневаться в возможностях. А вот пять систем, которые должны были заходить в следующем году под Швейцарию, нам они могут быть перенаправлены с участием Германии. Причем Часть из них, только не из них имеется в виду, а немецкие могут к нам зайти, там пару, допустим, систем сейчас сразу, а потом они восстановят себе из заходящих под Швейцарию уже для нас предназначенных. То есть такой чень такой с одной стороны, замещение с другой стороны, для нас, конечно, это большой плюс. И основное, конечно, большое спасибо Германии, потому что это как раз инициатива германского правительства это на немецкие деньги под контролем тех же пентагоновских структур. Это все будет передаваться в нашу сторону. Здесь уже можно сказать, вопрос решен. Вряд ли его будет кто-то передергивать. Главное сейчас дождаться заходов этих пяти систем. Первая пара может подойти уже в ближайшее какое-то время. Ну, по крайней мере, начать движение. Також, пане Романе, є хороші новини від наших західних партнерів в ефірі Fox News Лінсі. Грем запевнив, що президент Сполучених Штатів Америки Трамп пряма мова на дере зад Путіну, схваливши законопроект про нові санкції проти Росії. Про це запевнив Грем в ефірі одного з телеканалів. Пане Романе, на вашу думку, що це означає? Ваші прогнози стосовно цих слів? Наскільки дійсно ми не Часом зможемо побачити, що президент Трамп зможе зробити Путіну дуже погано, скажімо так. І от що ви думаєте, і наскільки дійсно найближчим часом будуть певні дії стосовно Кремля і Росії в цілому? Я то в Росію можуть спугати только крылатые баллистические санкції, і санкції Малюка Буданова. Все остальное, ну я б так сказав, напугать Путіна. Это примерно ежика голой задницей, вот примерно так на данный момент. Они уходят из-под этих санкций. Еще раз повторюсь, санкции, самые болючие по России, это баллистические крылатые, плюс санкции Малюка Буданова непосредственно уничтожения российской углеводородки. Все остальное на Россию не действует. А те э, такие садомазохические высказывания некоторых наших партнеров, ну им надо немножко риторику все-таки изменять. Они живут э, прошлым тысячелетием, может быть. На данный момент другая война, экономическая в том числе, другого уровня. Уже могут э, россияне и их партнеры выходить из-под этих санкций экономических, о которых раздували. Вот если бы они их 4 года назад ввели, сразу, одномоментно, обрушили SWIFT, остановили э, платежи через SWIFT, остановили санкционные, вернее, включили санкционное давление на всех потребителей российской, российской нефти, только одномоментно это надо было делать. здесь вот проблема для них, они сами на себя вышли, потому этого и не делали. А сейчас они, это просто риторика, не более того, сотрясание воздуха. Давайте третий расскажу. Баллистические крылатые санкции, самые болючие, если хотят действительно На, на при, причинить вред э, Росії Путіну так это треба нам передати баллистические крылатые ракети і нашому офісу разрешить далі работать з санкціями малюка Буданова непосредственно по российской углеводородке. Вот это це буде удар. Абсолютно хороші прогнози. Друзі, що ви думаєте щодо цього, куди мають летіти ракета? Прямо зараз під цим відео. Цікаві ваші думки, ваші позиції, також напишіть, звідки ви нас дивитесь, традиційно, ваші міста ваші країни і окремим лайком не забувайте підтримати налітку Романа Світана. Пане Романе, щодо фронту, давайте більш детально, бо напередодні ми мали заяву від головку Мосильського про те, що російські диверсанти намагалися прорватися в Покровськ, але їх успішно знищили збройні сили України. Пане Романе, про Покровську, що там відбувається? Наскільки коректно говорити, що і досі залишається в росіян мета захопити Покровськ чи оточити тут. Ви поправте та ваші прогнози, як найближчим часом там можуть розгортатися події? Ну, задача стоїть захватити однозначно. що обща стратегічна задача захвату Донецької та Запорізької області, як э, мінімум, стоїть перед Путіним, ллівобережья Запорозької області, Донецька частина області на цю літню військову кампанію, однозначно і Для этого мешает наш Покровский гарнизон. Потому они будут пытаться его, они пытались его отрезать с запада с выходом на трассу на, на Павлоград. Не сложилось, там довольно-таки серьезное сопротивление было организовано нашими войсками. Сейчас они пытаются с северо запада пойти в Кровской Мирноградскую агломерацию для того, чтобы перерезать хотя бы северный маршрут, так называемый, с Доброполия с выходом потом на Доброполе. Не просто так, россияне уже начали туда и кабы сбрасывать, и э, пытаются да, достать некоторыми видами артиллерии в том числе. То есть э, и вот это движение с северо-запада, со стороны Мирнограда, оно довольно-таки опасное. Нам надо, нашему командованию надо обратить внимание именно на эту опасность, не дать возможности россиянам выйти и перерезать трассу с Доброполя на Покровск. Иначе тогда Покровский гарнизон останется ну, по крайней мере, без постоянного снабжения боеприпасами, техникой и продовольствием. Это будет проблема серьезная для Покровства. потому в ближайшее время, я думаю, будет принято решение по деблокированию от такого северо-восточной границы в районе Мирнограда. А то, что российские ДРГшки будут пытаться заскакивать в Покровство, это они заскакивали раньше просто в малых количествах. Сейчас просто количество и групп российских увеличилось, количество атак увеличилось. Почему началась вторая волна летней военной кампании российской этого года? И она, естественно, началась с увеличения атак и по Покровску, и по Константиновке. Две локации по Донецкому фронту сейчас такие опасные. Константиновка, Покровск, причем и туда, и туда практически с одного центра пытаются двигаться россияне. Только на Константиновку с юго-запада по трассе Покровск-Константиновка, а на Покровск северо-востока по трасі константиновка пакров то приблизно в одній локації. І також, пане Романе, є інформація від наших військових про те, що РФ почала наступ на що одному напрямку в Харківській області, і росіяни таким чином намагаються відтягнути українські резерви з Купінського напрямку. Пане Романе, що в нас на Харківщині? Наскільки коректно говорити, що там дійсно росіяни активізувалися? Яка їх мета на вашу думку? Та як би ви оцінили? Те, що там відбувається. Продовжується формування Северного фронту. Ми з вами не лет об этом говоримо. Северний фронт від Білорусі до Оскола, три області російських – Брянська, Курська, Белгородська, Три області наших Южні, Чернівська, Сумська, Харківська. Вони друг проти друга. находится линия границы должна стать линией боевого соприкосновения. Уже 12-й год войны, а там до сих пор пограничники грибочки собирают ну, по некоторым локациям. Специально утрируют, там очень тяжело везде практически, но до сих пор линия фронта не сформирована, и она формируется нашими наступательными операциями, российскими в том числе. Никаких стратегических, глобальных целей там, естественно, не стоит, никакого оперативно-тактического, оперативно-тактической задачи для у россиян, то да и у нас, в принципе, на данный момент нет. Но вот эта зона э, линии боевого соприкосновения, зона определенной безопасности с одной и с другой стороны будет э, в ближайшее время проведена. То есть эти операции будут приведены. Опять же, количество сил средств недостаточно для того, чтобы все там 500 километров фронта организовать. Потому локационно очагово будет э, такие попытки одной и другой стороны надавить на противоположную сторону. Россияне там в районе Харьковской области пытаются как-то двигаться, но вряд ли это вызовет перемещение наших резервов на это направление. Там достаточно тех оборонных сооружений и тех развернутых частей для обороны, которые на данный момент там и есть. Наше движение, допустим, такое же в районе Чоткина, на данный момент, то есть с заходом на российскую территорию, а это россияне также пытаются оккупировать, то есть пытаясь восстановить его за счет тех средств, которые развернуты для обороны на каком-то участке фронта. Потому бадание на Северном фронте, мы еще будем несколько лет про него говорить, закончится оно, оно, уже после того, как освободим Крым, перережем сухопутный коридор, начнем заниматься Донбассом. Тогда россиянам придется, по крайней мере, как-то обозначиться. а не за э, умних или за красивих, то є сліва будь-повністю розварачують лінію фронту, лібуть уходіть на вже Донбасса, полностью повністю от линии лінії соприкосновения, в тому числі по направлению. направленні. Також пане Романе, у нас є яскраве відео роботи нашого літака. Міг 29 який завдав завдав удару боєприпасам ЧБЮ 62 по розташуванню противника. Пропоную з вами передивитися і перейдемо до обговорення. Пане Романе, то як би ви оцінили роботу нашого Міг-29 та загально стосовно цієї, ем, цієї бомби GBO 62, як вона нині показала себе на фронті е, в тих умовах, які ми маємо? Та тут що ви можете вже сказати? Ну, це абревіатура того ж джедама. Тобто, це обвеси для наших авіаційних бомб fab 250. Ось це десь 250-ка взривалася. В основном 250 авиационные бомбы, у нас их в достаточном количестве на складах имеются, и они используются в качестве планирующих авиационных бомб, переходя уже режим свободно падающей бомбы, планирующей с помощью джедамов, то есть этих обвесов, которые делают всю бомбу уже GBU-62, ну пусть будет так. Основна в такого роду бомба, которую ми що используем, планіруючи GBU-39, дев'ять у нього бойова часть 90 кг, кілограмів. На вніс раз менше також пане Романе. ми інформацію напередодні від прес-секретаря російського диктатора Піскова про те, що зустріч Путіна Трампа в Пекині в Пекіні. Вона в вересні можлива, але поки невідомо, чи буде там президент. США Трамп. пан Романе, якби ви оцінили цю можливу зустріч Путіна, Трампа, Сі Цзіньпіня, тут що ви можете сказати І наскільки така зустріч, на вашу думку, вона може вплинути на перебіг подій на полі бою? Ну, Китай уже явно вскрився і став на сторону Росії. Ну, і було так, понятно Ми теж з вами четвертий рік говоримо. Тобто, за Росією, здається, її хазяїн Китай. понимая, что это сейчас у России сейчас большие проблемы в ближайшее время, а после того, как запустится европейское производство военной техники, Европа развернется на, со, на собственное на собственную систему безопасности европейской, естественно, накроет Украину в том числе, понимая все эти процессы. Китайцы, у них хорошие аналитики, они просчитывают, они уже сейчас торопятся прикрыть Россию от полного развала, от полного уничтожения. Для им на данный момент это не совсем выгодно, потому что развал Российской империи, уничтожение российской армии, что возможно в ближайшие там, несколько лет э, при достаточном финансировании, и а его будет достаточно европейских средств производства и техники боеприпасов, в том числе и поставки на наши театры военных действий. Это все приведет к уничтожению России, естественно, удару, большому удару по Китаю, и он на несколько десятилетий забудет о, о захвате Тайваня, допустим, либо о расширении китайской, китайского влияния на, на тот участок в Азии, Дальнего Востока, где они сейчас пытаются, и на Африку, там в том числе они там чуть ли не до Австралии уже доползают. Потому это у, у, успокоит китайскую экспедицию понимая все эти процессы, естественно, китайцы будут делать все возможное, чтобы обеспечить безопасность российской империи, российской армии, ну, естественно, российскому руководству, Путину в том числе. До какой степени в этом всей безопасности будет участвовать Трамп, это будет э, понятно только к тому времени, когда эти контакты будут, если они вообще будут происходить. Потому что к этому времени, пока они там соберутся встречаться, может уже встречаться не с кем будет. Если то обещанное вооружение, которое к нам будет заходить, и оно будет заходить и попадать в достаточное количество рук, то есть нам надо поставить еще в строй все-таки силовиков, то, в принципе, у россиян к тому моменту встречи, так называемой, начнутся уже серьезные проблемы по линии фронта. То есть начнется просаживание российской армии, как раз у них закончится определенный запал летней военной кампании. Потому эти все процессы, они будут накладываться в том числе на вопросы, которые будут решать Си Цзиньпинь с Путиным, а там дальше уже сам Трамп посмотрит, надо ли ему участвовать в этих процессах. Ну, на данный момент очень сложно, допустим, спрогнозировать, как себя будет вести, как будет себя вести Путин или там Китай, какие вопросы они будут проговаривать. Единственный, конечно, вопрос поддержки. Ну, та Трамп здесь, вернее Трамп, то, там нужен будет как констататор факта, не более того, если эти вопросы так будут завязаны. А если будут завязаны вопросы решения проблемных, вернее, проблем между Китаем и Соединенными Штатами, так Путин там лишнее звено, оно там вообще не надо. Поэтому давайте сначала доживем до сентября, а потом поймем, кто и как, в каком, какой конфигурации будет встречаться. И будет ли встреча вообще. Пане Романе, дякую вам за цю розмову. Дякую за вашу аналітику. Зфіксувалися на тому, що обговорила друзі. Що ви думаєте, прямо зараз напишіть під цим відео стосовно тієї бавовни на території тимчасової Росії стосовно погроз Путіну, цікава ваша думка, ваші роздуми та позиції. Також напишіть звідки ви нас дивилися і окремим лайком. Не забувайте підтримати аналітику Романа Світана. Та побачимось в ефірі на 24-му.